Перші гості, з якими ми сьогодні будемо спілкуватися, у Гутен Морген, дуже чарівні, близькі мені по духу. Подивіться на мою голову, і ви все зрозумієте. Маша Гоя у гостях Гутен Моргену на каналі Моди. Всім привіт, всім добре утра. Добрий ранок, щира Україна. Добрий ранок. Ну ми тебе першу чергу. Хочемо привітати із тієї події, яка відбулася влітку. Вибач, ми якось без подарунку, але ми даруємо Распажу тобі таке. свої щирі привітання. Ти одружилася із Юрієм Фальосою. А зіграйте нам, будь ласка, а, а umas, да, Марш Медельсона, якщо Гла. можна можна? Ну. Ос, 오, так, і так, і тоді будемо задавати це питання. Так, звичайно. А, дівчатка просто сьогодні нам допомагають під час сусіднього дня музики відтворювати Круто. Як це було у вас? Розповідай спогади, спогади маш, я так розумію. Ти відразу все згадала. Знаєте, на на самом деле, Я пришла сюда по другому поводу пообщаться с вами, но раз, раз уж вы спросили, по попробуем музыку играем. Все было коротко и ясно. Все быстро, спонтанно. И это было в июле месяце, а не в августе месяце. Mm -hmm. Мы отпраздновали в Испании. Это все было буквально там за пять дней. Это все было так в суматохе все сделано. Нас пригласили наши друзья в Испанию. Мы поехали в Испанию, там отпраздновали, там. Там, в общем, расписались, отпраздновали, с нашими друзьями посидели в кафешке, там местной, в испанской. А вот таким образом мы провели нашу свадьбу. Ну, это не было таким громким событием, там, скажем, там, таким уж бомбическим, там, сумасшедшим, там, не было у нас там много людей. Но это было, скажем так, это было интересно по-своему, в кругу друзей. Кругу а после даже. этого, если вид, что вы отдохивали, а после этого вы взялись за работу и а, уже никуда не едете? К сожалению, не отдыхали, потому что а, в, ав... mm -hmm. в августе месяце у меня уже была подготовка к масштабному проекту, который а, будет происходить не в нашей стране, а в другой стране, в России. Я пока не могу разглашать все тайны и Тики хотел испытать. Только только, что, только что позавчера, Иру, ты ты из Москвы, только позавчера. поэтому такая немножечко в суматохе все. Все спонтанно, все очень много и всего хочется рассказать вам но многого не могу рассказать. Хочу можешь... все-таки оставить ну, интрижку. Ты ось, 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 подписала контракт на видавництво нового альбома. Про це можешь розповісти? Да, я подписалась Moon Records, это рекординговая компания. Я считаю, что номер один. И я благодарна им, что они со мной подписали контракт. Я думаю, что у нас все получится. Мы будем работать очень долго и счастливо. Сколько треки можно будет узнать и на теплотивте? Насколько альбом будет вдревняться от того материала, какие-то раньше спевала, что будут какие-то новинки? А, да. Альбом мой называется "Я не играю", и поэтому в этом, в этом альбоме собраны самые лучшие песни за два с половиной года существования моего проекта Маша Гоя». А, и песни все настолько разные, настолько, настолько культовые, настолько со смыслом, что я очень рада тому, что я все-таки пошла на этот шаг, и я сделала это. Вернее, наша команда это сделала. Это мой продюсер Югик Валеса, это многие композиторы. Руслан Кивинта, Алексей Малахов, Вовочка Курто, которые сделали продукт. И не побоюсь этого слова, это действительно продукт с большой буквы. Потому что я горжусь этими песнями, они все очень интересные, очень своеобразные, несут какую-то, может быть, агрессию, какой-то смысл, какую-то нежность, любовь. И они действительно мои родные, это, как знаете, мое детище, которым я горжусь вот сейчас, на данный момент. Я думаю, что вот буквально через через пару деньков уже будет готов сам альбом. И я обязательно вам принесу сюда и подарю вам свой альбомчик. Еще приглашу на презентацию. Ну, которая состоит, не знаю, когда еще. Такого еще раз гости не запросили. Да, до речи, до речи. Стосовно серьезных кроков в своем житии. Кроме альбома, мы знаем, что ты сделала себе татуирование. А, да, да. Да, мы все знаем. И знаем, что пан Фалеса был против с начала этого татуирования. Ну, Юрочка, на самом деле, такой человек, он не любит какие-то там действия касаемо татуировок, там, побриться наго, ну, то есть, я не знаю. У вас очень красивые волосы, не требуй. Ну, он как бы любит какие-то интересные вещи. Вещи, но по поводу тут. Кардинальные Он, он даже не думал, что я пойду на такой шаг. Я это точечка только... ось. Да, так? вот Маша Гоя, это мои инициалы. А, в принципе, я не только Маша Гоя, но и Мария Геннадьевна, mm -hmm. поэтому я убила двух зайцев. Я могу говорить с точностью, что если вдруг я что-то поменяю, там устану, не Маша Гой. Ты давно и шла, а нет? и сейчас... Ты просто туда. прокинулась и вырешила, решила, что все, сегодня будет татуха. Нет, я шла к этому очень много лет, очень. Я, я просто думала, что же сделать там, какую-то надпись, или может быть, какого-то там, не знаю, скорпиончика, так как я познакомилась с зодиака скорпион. Uh -huh. И думаю, может быть, еще нет, это банально, это неинтересно. Я хоть я... на позерковом да. Ну, как бы не в этом плане, просто каждая татуировка, она несет какой-то смысл. И для меня это очень важно, это, это какая это моя эмблема, это мой символ, это, это я, и поэтому это мой Бери, може би в какой-то степені. І я очень рада, що я сделала іменно вот этот той року, здесь, на этом месте. А Поэтому... який сенс ти донесла до Юрі Фальоса, щоб він погодився в принципі тобі це зробити? А ні, он... я вже прийшла в к бопіску Да, І послав перефактор Юра, все, капец, я говорю. Ти говорю, вже нічого не зі зміни. Маш, ти ти ж знаєш, що є така штука, що коли зробив перше, то потім зупинитися дуже важко. А, на самом деле, Юра, мы вам не заздребу, честное <laughs> слово. Поэтому вот это из все дела а, На самом деле так оно все и было, и эм, я думаю, что э, я еще сделаю какую-то тату татуировку, но я еще подумаю какую. Мне уже хочется, это, это действительно наркотическое вещество. Ты хочешь еще и еще, а еще больше? А мисс уже выбрали? Да, я уже хочу на спине. крутя. Це нам буде важче показати. Сьогодні у нас освітній день музики. Дівчатки не просто так сидять. Ти чоловік, як чудово грають. Замечательно. Ось, яке загалом у тебе ставлення до класичної музики? І на цьому росла Маша Гоя, і що вона слухає зараз? До класичної музики я отношусь дуже позитивно, дуже добре. Взагалі класична музика, на мій взагалі, вона завжди жила, живет и будет жить, потому что это все-таки это как-то для меня это божественно, это очень божественно, это очень величественно. А, я горжусь и я люблю музыкантов, которые играют на разных инструментах. Я сама играю на фортепиано и я очень люблю скрипку, а, и очень люблю произведения, которые там с оркестром. В общем, это, это просто бомба. А ты помнишь, что ты якобы вир ты играла на Залику головному, когда выпускалась из школы фортепиано? Да, я помню, я играла прелюдию и я играла э... Цепи, что кожи на Кунавец не забуде, і кожу кожна людина. <рес> я играла фугу, фугу, вот. <рес> я даже, кстати, я помню, я закончила музыкальную школу mm -hmm. в 13 лет. Я пришла в 5 лет в музыкальную школу по классу фортепиано. Причем я не хотела туда идти, дико не хотела. Я даже говорила, мама, не веди меня туда. Не хочу, и плакала, и все. В общем, я пришла, я попала к такому педагогу а, по музыке. Просто это, это дарование Божье. Она настолько вот зарядила меня вот этой энергетикой бешеной, что нужно заниматься, нужно играть на фортепиано. Вот ну, как-то у нее подход был очень интересный. Поэтому я очень любила заниматься музыкой. И, а, и закончила музыку с отличием. Слава Богу! Чем Фу. я горжусь? А чем зараз, э, в принципе, с чего вы начинаете три раны? музыку? музыки, своей? О май гад, блин, елки палки. Я обожаю, честно, рок. Я люблю поп-рок, я люблю хард-рок, я люблю... Ну, можно догадаться, у тут череп на реглане сзаду. Ну, вы заметили, шер... да, вы заметили. Это... Как черепная Маша -гой. Да, череп... черепная Маша Гуэн. Надо же как-то выделиться, елки палки. Еще и утром на М1 <laughs> на таком потрясающем канале. <laughs> Что, Что я слушаю? Я слушаю 30 Seconds to Mars. там. Любимая группа. Мьюз, очень люблю. Очень люблю. Ну, на концерты ходишь этих групп? Нет, не была ни на Мьюз, ни на Сьюзи Секонсумаж. Была на Мьюзик. Была на Кассетеле, на Red Hot Chili Peppers, вот летом, вот которые к нам приезжали. Мне очень понравилось. Очень люблю Квин группа Queen. Фредди Меркьюри, конечно, к сожалению, его с нами нет, но это просто потрясающий артист, который меня заряжает своей бешеной энергетикой, своей харизмой. и Просто для меня он живет и будет жить всегда. С приводу Фредди Меркьюри, между прочим, Курта Кобейна, Дженис Джоклин. Курта Бэйн, да. Я видела да, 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 нещедавно да, да. такую картинку в интернете, знаешь, перерахованные у сети выкунавцы, которых, на жаль, сейчас с нами мая и такой пипос. На небе очень клевая музыка. Да, и я думаю, с этим не можно так Какая да, на небе очень. Сегодня в нашем эфире была Маша Гоя. Дякую, Бутови. И, э, насколько я разумею, ты зараз нам подаруешь свои музычные витания. Да, я свою песню «Я не играю». В общем, слушайте, наслаждайтесь. Это «Я название... не играю, я спеваю». Да, «Я спеваю». Это название моего альбома, дебютного. Наконец он выйдет в ближайшее время. Я думаю, что вы придете ко мне на презентацию и купите мои альбомы. Я вам подарю всем. В общем, зачем покупать? Сюда. Ну что, погнали? Можете мне подобрать. Если же игра, кто кому навредит? На вопрос почему, время объяснит. исчезнет совсем Заколдованный мрак Мы поднимем с тобой Обессим А в... в... Спасибо Маша огромное! Хроня. Спасибо огромное всем еще раз доброе утро и всем хорошего настроения на весь день. Спасибо вам!